Ну что, ребята, у вас скоро урок? Да. Хотите получить пятерки? Конечно. Значит так, когда начнется урок, вы все будете придумывать смешные прозвища учителю. Заодно проверим его на стрессоустойчивость. Я вообще не вопросик, проще простого. Ну все, ребята, а теперь на урок. Итак, сегодня у нас будет урок математики. Открываем тетрадочки и приступаем. Котлета в очках. Ты что-то сказал, Кусев? Геннадий Попович. Сам ты Попович, я Геннадий Петрович. Пельмень в очках. Да вы с ума сошли, что происходит? Гена Петручка. Учитель, оконный утеплитель. Очкарик в голове сухарик. А это что? Я Маська. С унитаза бумажка. Фу, и правда из унитаза. Вы что себе позволяете? Я сейчас